жывем у свеце з тэрэатыпаў і 100 адродкаў гледзячы вось на гэты элемент дэкору вы падумалі пра сттрыптыс, аднак насамрэч жалезна пілон усталёўваецца ў залях для выканання акрабатычных элементаў. пол-дэнсіных спорт ці ўсё ж таки эроттыка разбураем міфы разам з дзяўчынамі з Данова Дэнс скол. радкупол дэнсера часцяком прымаюць за бялізну. Аднакнак насамрэчце дзяўчыны апранаюць шорты дзеля бяспекі. Чаму спытаем у татяна, бо яна ведае пра гэта ўсё. Чаму дзяўчына апранаюць шорты? А, чем больше девушкикры открытого открытой площади тела тем легче ей держаться запиллом то есть площадь а, должно быть очень высокое сцепление для этого нужно чтобы тело было максимально открыто вот гэты стереотатыпы их насамрэч вельмі шмат хіба у грамадстве что вас вот люди глядяць на полудэнсены думают про эротыку альбо вы думатьть про тры пластстыку про сттриптыз это было самом начале на сегодняшний день у нас стране наверное уже около четырех лет активно развивается это направление поэтому я думаю что больш не В большинстве случаев у людей мнение немножечко уже поменялось. Они отошли от каких-то стереотипов к спорту, к танцам, к фитнесу. Это сейчас очень популярное направление. Во-вторых, девочки видят результаты, которые приносит фулл И я думаю, что, наверное, основная причина – это внешность, да. это красивое тело, это мышцы. А, упругая поа это наверное является первой причиной ну а потом уже когда девочки немножко знакомятся что это как это уже естественно а, начинается желание что-то танцевать показать мужу танец где-то выступить на соревнованиях. нужно отрозниться на приклад профессионала от початковца что может разбить уже профессионал деввча якая долго занимается и кольких это трэба займаться подчас все чем по-разному потому что элементарно мы набираем начинающую группу уже начинающие группы через месяц у него там где три подгруппы еще через два месяца еще две три подгруппы то есть все зависит от базы человека от его способностей но ну, в среднем мне кажется наверное какой-то промежуток это минимум год для того чтобы человек уверенно чувствовал себя на пироне чтобы он натренировал руки потом еле на прочна держацца ну, наверное от года і большая тойчек который ну, можна сказать что он не любіць mm. ну, я mm. думаю что самое галоўна у пол дэннгку гэта трымацца Я да, б... хочу попросить праццяну показать як правильно трымацца за пілон адразу mm. вас цяпер Менавіта цяпер мы гэта і зробім хадзім да пілонам а Нас, это... в принципе задействованы кисти предплечье плечи все что можно. пару-тройку тыдня на нагах танцорки застаются сеняки на руках могут з'явиться нават мазаледнак кажуць трэнеры что гэта хутка праходз татьянна ці пужаются дзяўчына гэтых вас синяко непрыгожих на ногах ну да на пугается но опять же если девочка занимается регулярно то они через пару недель проходят ничего в этом страшного нету моссенки будут вось ты сама цяпер выкладаешьці больше займаешься уже в менеджер на подда очень мало полулу я открыла около двух с половиной лет назад ну моя задача сейчас это ее развивать то есть открывать дополнительные залы привлекать большую людей в мою школу также основная задача у меня это делать упор на інструктору чтобы они у меня были самые лучшие а для кого ты открывала гэту школу бы ну насамрэч паэнсон гэта такая экзатычная штука так для наших шыротов когда я открывала школу я активно в вместе с федерацией продвигал это направление мне было безумно интересно продвигать это направление в массы то есть изначально школу открывал для того чтобы показать что это такое как этим заниматься какие результаты вот и в Первое время, в принципе, в школе только я и преподавала с утра до вечера. Эта школа, это школа – это мое детище. Естественно, это единственное, чем я занимаюсь на сегодняшний день. То есть каких-то там других источников дохода у меня нет. Но сказать, что это что-то такое супер-успешное, на сегодняшний день я не могу. Нет, есть желание различных организаций, скажем так, в различных странах включить этот вид в олимпийский вид спорта. Я знаю, что не конкретно я, но вообще вот в других странах под этим работаю. собирают подписи это продвигает ну опять же наверное это было бы здорово то есть но э, подождем посмотрим ты не отчуваешь ты что у неким сэнсе ты вымахаешь белоруским жанчынам показать себе у неким сэнсе нават можно раскрыть як я не веду я в кветка и Что-то такое есть, есть а, такое романтичное есть, нечто? Есть, конечно, потому что на самом деле у нас в Минске все девушки, все женщины они жутко устают от повседневной жизни. На самом деле им очень тяжело, тяжело на работе, тяжело с детьми, тяжело с мужьями. Когда они приходят на тренировку, я вижу, что они действительно расслабляются, они отдыхают, они приходят без настроения, но они большинство из них уходят с улыбкой на лице. Наверное, это какой-то главный такой бонус тебе за все то, что ты делаешь, и тебе, и вот инструкторам, в частности. Дзякуй табе за гэты бонус. Саме галоўнае, што вы цяпер ведаеце, што аптымізму можна зарадзіцца ў Тацяны, у, у ейнай школе, навучыцца таншу і яшчэ я думаю, што гэта вельмі добра для здароўя. І напрыканцы рабім традыцыйныя салфі. Так смотриліва вот да.